Привет, ребят! Привет, ребята! И сегодня мы будем делать кексы в микроволновке. Для этого нам хватает кондитерская посыпка, Дальше. сахар, Мука, яйцо, какао, кофе и подсолнечное масло. Давайте приступим. К яйцу мы будем высыпать сахар. Так, размешиваем. Покажу на низу. На Лизу он, может, сказал, что похоже. Так, вот у нас вот такое вот получилось. Так, сейчас мы сюда добавляем кофе. Тут его надо было немножко. Тут его надо 1 столовую ложку. Сахара надо 4 столовые ложки. А яйца 1 штуку. И сейчас мы сюда будем добавлять муку. Так, высыпаем всю. Что-то у нас тут, наверное, не хватит. Все перемешать. Сильно маленькая. Да, Маша? Так, и сейчас мы сюда добавляем какао. Так, сейчас мы это все перемешиваем. Да. Да. Вот мы хорошенько размешали вот эту массу. Теперь будем подсолнечное масло в стаканчик. Немножко надо. Так, и надо по стенкам. Так. А лишнее масло нужно слить. Так. И сейчас мы будем сюда вливать. И ставить в микроволновку на 2-3 минуты при температуре 600 градусов. Так. Вот что у нас получилось. Итак, мы будем сейчас в микроволновку ставить. Да. Пойдем это. Я буду пробовать кекс. Давайте попробуем. Я уже тут кондитерской посыпкой его посыпала. Так, пробуем. Он вкусный, классный. Быстро и легко. Ладно, всем пока. Подписывайся на канал Маши и ставь палец вверх. Пока-пока!